мы вновь приглашаем на сцену группу детей, занимающихся основами классического танца под руководством опытнейшего педагога, профессора, кандидата философских наук, кафедры хореографии Тамбовского государственного музыкально-педагогического института имени Сергея Васильевича Рахманинова Клименко Натальи Александровны. Музыка из балета «Щелкунчик» Петра Ильича Чайковского, который произвел настоящий переворот в балетной музыке, внес в нее непрерывное симфоническое звучание, глубокое образное содержание, драматургическую выразительность. Давайте поддержим наших начинающих балерин аплодисментами. Необычайное усердие, любовь к балету, терпение, труд и, конечно же, огромная работа педагога Клименко Натальи Александровны. И пусть награды ребятам станут ваши аплодисменты.